Друзья, мы на выставке «Салон каминов» в Москве на стенде компании «Ромотоп». Самая известная печка этой чешской компании – это модель Стромболи, возле которой мы сейчас находимся. И с нами здесь Павел, представитель компании Ромотоп Рус, которому мы решили задать несколько вопросов об этой печи. Павел, здравствуйте. Здравствуйте. Как вы считаете, почему именно эта печка стала самой известной моделью в линейке Ромотоп? Ну, в первую очередь, у нее очень удобная форма, у нее большая топка, хороший обзор пламени, и в связи с тем, что она поворотная, мы можем поставить ее фактически в любую точку помещения, комнаты. Да, это, наверное, главная фишка этой печи, то, что она крутится. Можем да, показать, мы сейчас, конечно, как это покажем это. У нас есть такая вот фиксирующая педалька, которая фиксирует поворот на определенном уровне. Ух ты! Допустим, нам нужно повернуть сюда камин, мы вот так вот опускаем педальку, она фиксируется. Ну и так это можно сделать на 360 градусов. Ух ты! Повернуть ее абсолютно в любую сторону. Это печка, которая как планета крутится, да, вокруг своей оси. Я думаю, что именно поэтому она всем и нравится. Да, она получается универсальная, то есть ее покупают как и в угол помещения, так и в центр, и даже ей можно разделить столовую и кухню. А отапливать дом ей получится или это печка для красоты? Она с легкостью отапливает до 160-200 кубических метров. При этом стекло огромное, то есть это полноценный камин и отопительная печка, и она еще и крутится. А что касается облицовки, вот как называется эта облицовка и могут быть ли другие варианты? В данном виде у нас представлена она в натуральном камне, который называется песчаник. Так она может быть еще представлена в натуральном камне талькохлорид серого цвета и 30 цветов керамики на выбор. А какой у нее вес, Павел? Нужен ли под нее фундамент? Нет, по нашим правилам до 300 килограмм фундамент не требуется. Она весит, самый тяжелый вариант, это как раз в песчанике, он весит в районе 228 килограмм. То есть, в принципе, это 2 человека плотного телосложения, стоящих рядом, и то есть это небольшой вес. Поэтому ставить можно куда угодно. Это действительно правда, что эту печку заказывают чаще всего из печей Ромотоп? Да, с 2007 года, как мы появились на российском рынке, это самая продаваемая печь. Она уже пережила один рестайлинг, то есть была немножко дооснащена некоторыми функциями. Данная модель уже имеет центральную подачу воздуха, то есть мы можем забирать воздух из другого помещения. Находится это в ноге. Так, завод может осуществляться как сзади, так и снизу. А чем она футирована? Внутри у нас, сама топка у нас идет стальная, внутри идет футировка из шамотного кирпича, и снизу у нас все чугун. Система чистого стекла, система длительного горения, то снизу все это чугун, присутствует. Получается, что она еще очень долго прослужит. Да, конечно. То есть, максимум, что здесь может произойти, через несколько десятков лет, возможно, может как-то повредится шамот, но он легко заменяемый, и, соответственно, служить она может вечно. Ну что ж, друзья, мы показали вам самую известную, самую покупаемую печку чешской компании Ромотоп, модель Стромболи. Всю подробную информацию вы можете получить у компании, которая официально поставляет продукцию Ромотоп в Россию, компания ООО «Ромотоп Рус». Павел, спасибо, что ответили на наши вопросы. Вам ну а спасибо. вам спасибо, что смотрите. Оставайтесь с нами.